Николай Петрович, капитан Николай запаса, был командиром роты, работал на крыше третьего блока. Вот Александр Иванович подтвердит, мы вместе были. Николай Петрович, я... И если не такие, как я, то я не знаю. Это с наверное, если Николай, 20% вас Николай я под вашими словами подписываю, но такие, к сожалению, сегодня такое у нас... Засвет. Да я знаю. Такие мы. мы. Не, ну закон-то есть, объединены все единый для всех и с теми изменениями, которые сегодня приняты Верховным Советом. Так это разъяснение, почему там отозвали, а у нас отзывали. Вы услышали меня вначале. То, что сказал Александр Николаевич, разъяснение в виде звала, министерства, виде звала. Но вчера, еще раз повторяю, личный был звонок в департамент, в Министерства соцполитики, когда было сказано, извините, есть закон, и читайте его. Там еще какие вам вам клумачения надо. Читайте. А читайте. Правильно читайте. Там написано. Читайте. Да. Читайте. Давайте я и прочитаю 60 Если у вас читайте, не мастер, то особо. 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 Какие постраждали. в нас Чорнобильської катастрофи, Чернобыльской мають имеют одночасно право на инши билеты компенсации, передбачені законодательством. надаються за їх вибором пільги та компенсації, відповідно до одного із законів. Пільги та компенсації, відповідно до одного із законів. Послухайте, як ви держава сказали, як ви держава сказали, люди добрі виберіть закон, а ми вам предоставимо пільги та компенсації. Тобі чому... ми як законопослушники... Олександр Миколаївич, в чому сьогодні є проблема общогосударственна, Потому що ви трактуєте я выбираю перекомпенсации из того закона, из того закона. А Государство трактует сегодня по-другому. Выбирай один закон, и у тебя будет спи. Вот так? Нет, Чё? Нет. подожди. Да, мы же с да а потом подожди, ты. Да а подожди. Да подожди, подожди. Вот в чем и началась проблема. В чем сегодня призубылино по всей державе. Я вам в начале или там в середине сказал, сегодня нами принято решение на свой страх и риск. Если до 10 или до, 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 до 15, марта никаких разъяснений разъяснений Минсоцполитики, Кабинета министров, Министерства юстиции не придет на рабочие места этого управления, они начислят так, как это по, бегам, по, тем, по, тем, законам, которые вы выбрали. Вот так будет начисление. Александр Ильич, Александр. а я Александр. вашему хочу сказать, если 2 числа на сессии Верховной Рады примут 2 числа. Да, мы ожидаем такие, Если, земли, прим, что прим, если примет 2 числа, то нам уже при проекте компенсации уже балакать не, ничего будет. Дорогие моей земляки, я вам хочу сказать, она распоряжается государственными деньгами. Государственными. Не это не ее из кармана, она бы уже выплатила, если бы это ее были личные. Не имеет она права. Не имеет. За, за те какие-то ее неправильные начисления она будет отвечать. И все посадок, и есть это управление. Александр. Давайте, давайте как-то спокойно. Вы нам до 15 гарантии дали? Я вам даю гарантии, Дайте. Даем. мы вам великое спасибо дай дай. Спасибо. Ах, до 15 -го. А мы 2 числа принимаем участие в пикетах Верховного Совета. Мы вчера получили... Я, знаю. я и читал вчера... О, да, на всех сайтах, сейчас черного. идет до 12 -го. будет определение. Жил. Люди, которые которых есть покажу, здоровье, возможно, поедут туда на это мероприятие. О, і ми, отам, може, будемо раніше знати, як далі буде розвиватися собити. Хоча що з 1 апреля прошлого року при, Хай мені кажуть, що я обманую її, хай скажуть, що я обманю. Я з крильця того офісу всіх ставив відвісно 112-та постанова 25 марта. Мене дуже возмущалося, яка вже затронула. Я людей настраював на те, що по полгоді будуть зміни, один статус можуть забрати. Люди, я вам это сказал, да, доводим, да, да. да. в что это уже идет такой процесс. Мы этот процесс просматриваем иногда раньше, чем государственные структуры. <клухи> Но мы хотим, чтобы по такой самодеятельности да, не было. Ну а ничего, так, не спасибо не спасибо. Не, мы не можем. Вот а мы не можем. Мы не можем. Мы не так до кого мы приходили, я не понял, я на собрание? Кто нас объясняет или нет? Я хочу давать заявление, скажу. Чего там они так относятся и спрашивают у меня? Объяснил вы, я не понял, не кто там должен объяснить? Слушайте

Ты вы, щенок, щенок щенок Я вас просил, одинаковое заявление, вы правильно написали фамилию. Саша, не вы не сказали. Сказали. вы не так сказали, у есть три свидетеля, и девочки это заявление, курсы, вы сидите на месте секретаря. Вы мне говорите, вы вот там меняете фамилию имя отчества. И читаете идентичное заявление. Вы меняете фамилию имя отчества. Вы мне что сказали? А я, я не дурачок, правильно? Конечно, я не дурачок за, то, что, за, то, что я подписываюсь. Я подписываюсь, подписаться, я, я, я читаю. Все. нет, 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 все, И вот эту вот ответ вашего работника, вот так сказать. Я перед вами официально извиняюсь, что я вот так сказал. Не кричите, я должен заложить. Понимаете, я не могу. Понимаете, <связываем> я не могу. Понимаете, нет. не могу. Понимаете, я не могу. Понимаете, я не могу. Понимаете, я не могу. я я не я я не я

Каждому человеку он земли. А ты на этой земле ходишь. Да. И да. Ты жрешь, на этой земле Ты еще молодой, не знаешь, что тебя впереди ждет. Потому да. что, а что мы живем в такой стране. Да, когда родина не моя,